продолжает свою работу гостиной на телеканале АТВ. И сейчас мы поговорим о такой организации, как студенческий профсоюз. Чем же занимается правком Одесского университета имени Мечникова. Вот мы сейчас узнаем у Вадима Пенова, председателя правкома, и Екатерины Кравчук, заместителя председателя правкома студентов Одесского национального университета имени Мечникова. Здравствуйте, ребята. Добрый день. Смотрите, в основном люди думают, что правкомы занимаются бытовыми проблемами студентов, то есть внутренней жизнью университета. Ну, так а... ли это или не так, либо Правком это организация, которая и выходит за рамки университета. Вообще первичная профсоюзная организация студентов Одесского национального университета И вообще профсоюзная организации, Их основная задача это защита и помощь, защита прав и помощь членов, членам профсоюзной организации Особенно делается удар на социально незащищенном категории членов профсоюза То есть это те, которые имеют право на льготы Кроме основных своих задач, которые мы выполняем в направлении льготных категорий студентов нашего университета, мы также занимаемся проведением различных акций. В том числе и вот благотворительная акция, которая проводится сейчас в нашем университете, она посвящена дню святого Николая. 19 декабря. Акция у нас проводится с 22 ноября по 16 декабря этого года. В акции задействованы и преподаватели университета, и студенты, и аспиранты. И хотелось бы здесь отметить, что очень активно они принимают участие в том, чтобы помочь детям из школ, интернатов, каждый старается принести что-то, что... Чтобы... Вот в чем акция заключается? Вы что-то собираете, игрушки, там, констовары, что вы собираете и куда это все потом будет? А, ну, акция заключается в том, что мы собираем вещи, детские игрушки, канцелярские товары, детские книги, ну и также средства, на которые потом мы приобретаем сладости для того, чтобы вручить в День Святого. Николая. Все сотрудники, все студенты приносят очень активно, приносят игрушки, приносят вещи для этих детей. В этом году мы выбрали специализированную школу-интернат для детей, которые отстают в развитии. Эта школа находится в селе Троицком Любашовского района. То есть в области, куда реже всего ездят? Да, обычно. мы стараемся направлять эту помощь в школы-интернаты тем детям, которые отдалены и находятся дальше от города, за пределами города, потому потому что, как правило, очень много общественных организаций, очень много э, университетов, там в том числе и профсоюзные организации университетов проводят эти акции и э, направляют в детские дома или в школы-интернаты, которые находятся в городе. Мы стараемся уделить внимание тем школам-интернатам, которые находятся дальше, удаленные от города, потому что им, как правило, э, из-за того, что они э, находятся дальше от города, очень э, редко уделяют внимание. В прошлом году мы проводили эту акцию и э, направили в, в, в Татарбунарский район. А в этом году э, мы э, это все направляем в Любашовский район. А естественно, что мы, когда проводим эту акцию, мы пишем письмо на имя начальника управления образования и науки детской области, области для того, чтобы получить официальное разрешение. Приехать да, туда и приехать. Катя, у меня такой вопрос. Мужчины, они придумали идею, а естественно, организация, сортировка подарков... Кем? кто будет заниматься заниматься будут девочки в университете хватает да. ли вам рабочих рук и как происходит вот как вы отбираете там это старшей группе это младшей группе кому что пойдет кому кого... сколько конфет надо вообще купить на, на всю эту толпу детей самом ну, насправді Вадим дуже гарно рассказал про акцию але э, такие организационные моменты их скажем э, наша акция проводится уже не вперше Тобто не перший рік. І дуже хотілося відмітити те, що члени нашого профкому, представники кожної з факультетів нашого Одеського національного університету, з великим позитивом відгукнулися на допомогу. І хлопці, і дівчата активно займаються збором е, матеріальних е, засобів, також збором різних канцтоварів, як уже зазначав Вадим. Е, е, ця акція вона допомагає об'єднати наших студентів, адже об'єднуються і студенти і перших, і п'ятих курсів, об'єднуються студенти різних факультетів між собою. Е, ось ця акція дарує дуже багато тепла. Дуже багато любові, що потрібно нам у сьогоденні, і що потрібно тим діткам, куди ми поїдемо. Ви вже були в цьому інтернаті? Заздалегідь їздили туди, дивилися, що дітям потрібно, чи просто це буде сюрпризом? Насправді, насправді так, це буде сюрпризом. Ми вже мали розмову із директором цього інтернату, але Взагалі ми знаємо, що туди потрібні різноманітні речі дітям віком від 6 до 17 років. Так ми і оголошували в нашій акції. Ось зараз ми практично збираємо всі ці засоби, оскільки на вихідні дуже багато студентів їдуть з Одеси додому, оскільки дуже багато приїжджих. і всіх просто горять очі, оскільки вони приходять до мене, приходять до різних інших голів профбюро і запитують, а що можна привезти, а які речі? А ось оце можна. А книги можна. Тобто у них є той вогонь в очах, який допомагає нам сьогодні жити, який допомагає якось звеселити тих, тих діток, ну, власне, до яких ми їдемо. А займаються, взагалі, як ви вже запитали раніше, розформуванням подарунків, звичайно, що члени. нашего правкома та волонтеры, а у нас их не мало. Не мало, тобто. Всех хотел бы отметить, что студенты э, проявляют активность не только в том, чтобы принести что-то и оказать какую-то помощь. Они проявляют э, активность в том, чтобы поехать туда вместе. Вот студенты, тем более, я знаю в университете я тоже там училась, я знаю, что без концертных номеров не обходится ни один праздник в университете. Говорят там, а может я буду Дедом Морозом, там может песен плясок надо привести. Да, Студенты вот к нам уже приходят, они приходят, вот приносят кто что может принести, и они спрашивают, а можно ли тоже принять участие а, в поездке, то есть поехать туда, чтобы пообщаться с этими детьми. А некоторые предлагают а, свою помощь в том, чтобы, как вы сказали, а, выступить там, организовать какой-то концерт. И у нас действительно здесь запланировано не просто приехать и передать это все детям. А, мы а, запланировали небольшую концертную программу, ну программу для этих детей, uh -huh. а, чтобы... Ну, повеселить их, развеселить немножко в этот день, подарить им тепло. И здесь мы эм, со сотрудничаем в этом плане, нам очень сильно а, помогает Одесская музыкальная школа номер один. А, они согласились а, предоставить своих учеников, да. тоже школьники, а, для того, чтобы они смогли там на различных музыкальных инструментах сыграть, показать несколько номеров. Это будет программа Дети детям, да? Да. То есть мы хотели сделать именно на этом акцент, чтобы дети школьники, потому что у нас есть много действительно талантливых студентов, которые могут, но хотелось бы больше э, уделить тому, чтобы это было э, от детей. И здесь еще мы... Э, нам э, очень поможет в этом Одесская областная федерация спорта с собаками. Мы связались с ее председателем, это Черлат Виталий Витальевич, да. и они э, готовы оказать бесплатно э, помощь э, в этом плане, то есть они готовы приехать тоже 19-го в этот в эту школу интернат и показать выступление дрессированных собачек. Отлично. И Я здесь думаю, это будет здесь подарок. хотелось бы отметить, что они сотрудничают, имеют свое направление работы вот с этими дрессированными собаками они их дрессируют и специально обученные собаки для э, улучшения развития детей и тот, да реабилитации и они готовы приехать также у них оказывается э, вот сын э, Виталия Витальевича он занимается фаер-шоу и он уже два года Принимал участие в «Украина. моя таланты». Uh -huh. Он готов тоже поехать бесплатно абсолютно, а сделать вот такое шоу, там показать этим детям. Я думаю, то что там это будет, будет... шикарный да. праздник. В Любашовском районе такого, наверное, до вашего приезда и, и не видели. Да, то есть мы... Я знаю, что вообще правком в университете, он достаточно разносторонний. Я думаю, что это не одна акция, которая у вас проводится. Вот что, что сейчас еще такое на карандаше из основных акций? Ну, э, мы стараемся всегда. Вот эти акции мы проводим для того, чтобы задействовать э, студентов. К сожалению, у нас студенты вот в, на сегодняшний день, вот в наше время очень э, низкую активность проявляют там в плане что-то организовать, провести. А надо как в наше время. Книжки не принес для детского дома всю сессию не сдал. Ну, возможно, да, здесь, кстати, выходит. я хотел бы отметить, что очень э, сильно э, и очень нам помогает э, администрация университета, потому так. что все вот эти акции, которые у нас проводятся, э, они э, поддерживаются администрацией университета. Нам всегда нас всегда поддерживает э, ректор э, нашего университета, Игорь Николаевич. И здесь э, поддерживают всегда деканы и директора в этом плане, потому что без них мы бы не смогли задействовать преподавателей и проинформировать их. А в плане проведения акции, вот у нас 1 декабря, в день борьбы со СПИДом, тоже была широкомасштабная акция. Наши студенты, волонтеры, члены правкома, они проводили во всех учебных корпусах эту акцию. С 8 утра до 4 часов дня они раздавали информационные брошюры содержащие информацию касательно спида вич как он передается что это за заболевание и и также ну здесь мы сотрудничаем тесно с клиникой дружественной молодежи которая находится на базе 21 й поликлиники uh -huh. и они вот нам оказывают в плане информаци информационным оказывают нам поддержку они предоставляют нам вот эти все брошюры они предоставляют также в этот раз они нам дали контакт и мы раздавали это все во всех учебных корпусах. Акции вот у нас в рамках за проекта, который на базе правкома студентов, «Молодежь за здоровый образ жизни», также мы проводим различные акции. Это... Ну, потрібно згадати за акцію е, серце до серця. Правильно, всеукраїнську акцію, яку да. ми теж підтримуємо в нас в Одесі. У нас є теж уже група своїх волонтерів, які активно е, ходять не лише по університету, але й по місту, по площам, е, теж збирають кошти для діток, які хворі на діабет. Так. Ось це того року, цього року також будуть збирати кошти для діток, які хворі на діабет. Але повертаючись безпосередньо до нашої акції з дитиною у серці, я просто дуже хотіла б звернути увагу на те, що е, до цієї акції. Акції не тільки ставляться студенти позитивно, але й викладачі. Оскільки я особисто заходячи на кафедру і роблячи оголошення, бачила, що викладачі переймаються тим. Вони не лише послухали оголошення, сказали, ну добре, ми щось придумуємо. Вони розпитували про тих дітей, до яких ми поїдемо, про те, як це буде, а що це буде. Дуже приємно, що наші викладачі теж цим переймаються. І скажімо, ось є навіть такі випадки, коли і викладачі, і студенти з однієї кафедри вони об'єднуються, збирають всі ці різноманітні засоби разом, і тоді аж відносять до нас управко. Тобто если... відбувається співпраця і викладачів, і студентів. Якщо хтось із одеситів захоче теж присоєдитися до акції, можливо, у нас дивляться ті, у кого теж є якісь там не дрісировані собачки, а теж якісь там елементи шоу, або хтось хоче для дітей із лівош із. Любашевского дома-интерната, что-то пожертвовать ко Дню Святого Николая. Могут ли они к вам обратиться и принести конечно, подарки? Конечно, это было бы замечательно, и э, мы были бы очень рады. Э, они могут обратиться, э, конечно, э, правком студентов находится э, по адресу улица Довженко, 5А, это общежитие номер 5 Одесского национального университета. Мы находимся в общежитии на первом этаже. Э, рядом со входом там есть вывеска правком студентов Одесского национального университета. Естественно, что мы будем Рады тому сбор идет что... до 16 числа. Да, сбор идет до 16 числа. Это пятница, потому что в субботу и воскресенье э, уже выходные дни. И в понедельник мы в 9 утра мы заказываем транспорт. И в 9 утра мы выезжаем в Любашовский район, в село Троицкая в эту специализированную школу интернат. Ребята, не было у правкома такой идеи взять какую-нибудь школу интернат либо детский дом подшевство? У так, щоб не тільки на День Святого Ніколая, а щоб весь рік роботи ну чесно кажучи, це досить голосно сказано, правильно оскільки все таки ми у своїй роботі нашого правкома ми звикли говорити рівно стільки, скільки ми потім зможемо зробити, да. коли ми дійсно відчуємо те, що ми зможемо опікуватися над дитячим над школою інтернатом. мы так скажем, и мы это сделаем. Но мы чувствуем, что сейчас, пока что, целый год, мы это на відмінно робити не можем. Поэтому мы сейчас выкладываем все на не столько, сколько есть в наших силах. А что со студентами, которые приходят из таких специализированных заведений, может, не из такой школы, а дети, если это дети из детских домов и поступают в университет, вот как идет сотрудничество правкома с ними, насколько вы... ну, а... университет дает поддержку? Допустим, те дети, которые идут с детских домов, для сирот, они, естественно, что у нас есть, у нас ведется база данных, мы всех студентов льготной категории, у нас есть их документы, естественно, что мы стараемся им уделять больше внимания, в отличие от других студентов, а. так как они являются социально незащищенными. В этом направлении мы стараемся им помогать, вот, допустим, летом у нас идет оздоровление на базе отдыха нашей университетской Черноморка. Если если это касается СИР, то они оздоравливаются бесплатно. Mm -hmm. Если это касается других льготных категорий, то они платят всего лишь там, 30% от стоимости путевки, а остальное оплачивает э, профсоюзная организация за счет э, тех взносов, которые производятся от всех членов организации. Кроме этого, они могут обратиться к нам за материальной помощью, они обращаются периодически, и те, которые у нас есть на учете, они знают, что они могут к нам прийти по любым вопросам. И они, как правило, обращаются, мы стараемся им всячески помочь. Даже если этот вопрос не касается университета или не касается нашей компетенции, мы всегда пытаемся им помочь, направить их туда, где им смогли бы оказать ту помощь, если она не связана нас университетом. Что ж, ребята, мне остается пожелать вам удачи, сказать вам спасибо за эту акцию. Я надеюсь, что я, я знаю, что эту акцию будет провести тяжело, потому что тяжело будет приехать детям. Даже если вы приедете с подарками, это всегда морально тяжело, да. потому что дети, мы называем таких детей, это необычные дети. Но дай бог вам это выдержать, и дай бог, чтобы детям. Действительно, вы смогли подарить праздник. Будем ждать вас после акции. Расскажите, как это все происходило. Спасибо. Спасибо. Я напоминаю, что да, в студии да. гостиной был Вадим Пенов, председатель правкома студентов Одесского национального университета имени Мечникова и Екатерина Кравчук, заместитель председателя правкома студентов Одесского национального университета имени Мечникова. В эфире АТВ была гостиная, в студии была Мария Ковалева. Спешите творить добро, вот акция проходит до 16 декабря. Не переключайте АТВ, впереди еще много интересного.